Когда белой шалью укрыты дома, когда ворошится за дверью зима и просятся наши уюты дыхание согреть, когда за окном неспокойная грусть, а в наших каминах поленьев похруст не в такт и не в лад, но им тоже хочется петь. Тогда звучит не старый легкий мотив гитары, ведь говорят, недаром струнам души не исчерпать колодец и не прервать мелодии стройный полет, стремящихся ввысь искр в тиши. И вот будто тайный, свершая обряд, они догорают, нам говорят, что лучше угаснуть в пути, светя всем вокруг. И пусть за порогом снега холода, но мы понимаем, то не навсегда, и время закончится зимних метелей и вьюг. И зазвучит не старый легкий мотив гитары, ведь говорят, недаром струнам души не исчерпать колодец и не прервать мелодий стройный полет, стремящихся ввысь искр в тиши. Как разная музыка каждой струны, так разные песни каждой страны звучат, добавляя в симфонию жизни страниц, поэзию взглядов, в живопись слов, гармонию самых разных ладов. Так пусть наши искры летят, не зная границ, и пусть звучит не старый легкий мотив гитары, ведь говорят, недаром струнам души не исчерпать колодец и не прервать мелодии стройный полет, стремящихся ввысь искр в тиши. Так пусть звучит не старый легкий мотив гитары, ведь говорят, недаром струн